Почему люди по ночам скрипят зубами? Как от этого избавиться? Бруксизм – непроизвольное сокращение жевательных мышц. Бруксизм – это психосоматика. Чтобы справиться с бруксизмом, нужен комплексный подход. Защитная капа. В момент сжатия челюстей она будет защищать ваши зубы от механического воздействия. Укол ботулотоксина в жевательные мышцы. Мышцы будут расслаблены, нагрузка уменьшится в разы. Если в течение дня вы испытываете стресс и сильно нервничаете, то ночью бруксизм будет проявляться сильнее. Такие пациенты могут испытывать головные боли, усталость, недосып по утрам и дискомфортные ощущения в области жевательных мышц. При такой симптоматике откладывать лечение не стоит, следует в ближайшее время обратиться к специалисту.